вокзал со всеми остановками. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Кучина.
остановка Салтыковская. Дверь закрывается. Следующая остановка Никольская. Следующая остановка Никольская. Осторожно, дверь закрывается. Порядочно народу.
Канада плывем и улыбнемся, и детей груди прижмем. Там за Линия острова вечными пьяными, там за туманами песню допоем. Там за туманами вечными пьяными, там за туманами песню. Новогиреево. Осторожно, дверь закрывается.
по маме передают, это по папаше не передают. Кускова следующий день закрывает. Что я это балашиха так хорошо работала. Теперь только вижу балашиху и я вообще не ожидала, что они подряд все повторят. После часа. Сейчас, а час, квартирист и машину нужно куда-то сходить, куда-то найти. Уважаемые пассажиры, не переходите железнодорожные пути в неустановленных местах и перед приближающимся поездом. Пользуйтесь тоннелями, переездами, пешеходными мостами и настилами.
Следующая остановка Карачаево. Осторожно, дверь Я закрывается. вот так кричу. Следующая остановка Сергий Молот. Следующая остановка Серп и Молот. Осторожно, дверь закрывается. Пришла, молитву включила, потом еще а, нет, говорю, там подушку и не выбрасывали, я говорю, по крайней мере,
Следующая остановка – Москва. Курский вокзал. Осторожно, дверь закрывается.